Опа! А что тут раз? О, смотри, какие. О! Что делать? О! Давай это! Прямого! Лучший оператор снимает. Нихуя! Еба! Как чайник, ёб твою мать. Мысли, блядь, тут яма была. Ветер, стой! Яма, она ляжет яма. Оператор профессиональный должен стать. Давай, дрочила, туда иди уже. У меня сигарет в конце. Ты кто, дрочила? Давай, ехай отсюда! Земляне! Ветер, давай! Я шапку одену, подожди. Пробивай вот туда прямого. Да, ща. Бля. Секунду. Че, задохнулся? Да нечего, нормально раздаем. Шапка упала, бля. Давай, пока рекламная пауза, песни пой. Да, shut your mouth, please. Shut your mouth, please. Поваренку потеряли. Хуй с ним. Хуй с ним.
Кто пропал, тот пропал. Давай. Через кусты ветер пробивай. А! Что, всех ждать будем, нет? Роберто куда-то пропал. О, я думаю, ниже нас догонит. Бля, Будешь прыгать? конечно. Какие вопросы? Сейчас. Роберто, давай, оператор снимет лучшие кадры, давай! Let's go, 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 go! Go! О! Опа! О! Да, иди, блядь. Гоняй! Вон едет.
Чё там? Let's go. Да. Ветер где-то раздал. Бать! Опа! В домах? Ну чё? Чё? Ясен хуй. Если начали, то останавливаться нельзя. Стоять, не падать. Ради ветра жертвую понтонами своими. Шутка, конечно. Сигаретка внизу. А повод? Чё там?
Ну ветер работает. Все понятно с ним. Давайте я вам пока песню. Вспомнить надо. Колонку. Держи, держи. На колонку свою, иначе она утонет. Ветер заебал. Колонку держи. Ветер сейчас не ветер, он волк. Ну погоди. Блядь. Совсем охуел. На колонку. Лучший оператор Freeride Clan. Кто бы его еще снял? Кто бы за ним по выносливости удержался? Да никто. Только что Мэтт Малахов, но он это делать не будет, потому что он король фрирайда. Вы видели эту хуйню? Ебать его колотить. Ну, я тебе так скажу, что экстремальный оператор что-то не горит особого желания за тобой прыгать туда. Блять, это долго, долго и тяжело. Ладно, хули. Мы возьмем чуть-чуть по-другому. Надеюсь, я на тебя, ветер, не упаду, блядь. О! О, блядь! Ай, блядь! Вот так, ветер, уровень, уровень. У меня... Ох, блядь! Ветер опять колонку уебал. 2 раза. За одну историю, за одно кино, блядь. Да, где же Роберто-то? Отстал. Модный дизайнер сильно отвалился. Но тут дело не в нем, дело на чем он катается. А катается он, к сожалению, друзья, на сноуборде. Как правило, как показывают правила, сноубордисты у нас что? Они у нас чуть-чуть ущербные. Ну, даже не совсем чуть-чуть, а нормально. Опа! Занырнул бегемотик, занырнул. Опа! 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 Меня тоже хочет скрыть. А река, ёб твою по голове.
Чувствую, мои лыжи опять не доживут до конца сезона. Конты раньше времени отпадут. Это красавелла. Я, конечно, не такой ловкий. Блять. Но я фрирайд-клан. А если ты фрирайд-клан, надо хуярить не меньше ветровского. Но при этом осторожничать. Потому что, как известно, у ветра 9 жизней, как у кошки. Ого, он догнал нас, этого не может быть. Роберто Кавали, модный дизайнер. Он красавелла. Я ошибался. Нет, вообще сноубордисты, конечно, ущербные, но не Роберто Кавали. Его сковали челябинские из стали и металла. Поэтому Роберто Кавали... Не ожидал, не ожидал. Ёпта. Итак, Роберто отвечает за всех двухногих бордистов. Он обгоняет нас. Вы это видели? Давай, ветролет. Только приехал и навел шороху, ёб твою мать. Фу, блин. Я не матерился, блядь, полгода нахуй. Все ебал. И тут, блядь, пошел винегрет за всю хуйню, блядь. Винегрет, мост строить. Тут я когда не перепрыгну. Ох, блядь. Фух. Надо вот сюда. Пойди сюда. У меня... Дорогу в первый раз доску подстегнул. Смит тоже говно. Когда какой-нибудь уже бренд сделает в мире очки для фрирайда, чтобы они не потели? Окли говно, Смит говно. Ох, он там стирается, нихуя себе. Я бы сказал, нихуя себе. Да, я забыл, что это не мой прямой эфир, поэтому я отрываюсь по полной. Лучший комментатор. Да. Оп. На тот край надо. Подожди. Я ветролета по тому краю снимаю. Оп. Слушай, Роберт, когда у меня очки подняты, камера снимает? Нет, ты закрываешь кадр. Ах, вот он. Снимал каждую секунду. Ну, красиво, твою ты мать. Опять надо нырять. Подписчиков. Подписывайтесь на Фрирайд Клан. На своей странице я вообще не матерюсь, так что вот так что. Я там вообще зайка. Смотрите, блядь, Атомик тоже залупу сделал. Она порвалась прямо у меня в руках. Ёбаный ты по голове. Инвентарь разваливается на ходах.
Чтобы вы понимали, дорогие зрители, я нахожусь как в аквариуме. У меня очки запотели. И только рвение ветра заставляет меня снимать всю эту хуйню. Ох, ёбаная. Как же Роберто Кавалли нас быстро так догнал. Тут же не его тема вообще. Готов? Я всегда готов, Ветер. У ветра пас опять в воду. Мои господа, мощно, сочно. Я, конечно, так не сделаю. Все-таки я хочу, чтобы конты дожили у меня в этом году до конца сезона. Подотстал, дамы и господа. Ибо у меня запотели очки. Ищу спонсора по маске. Честно, не Сколько там уже минут мы снимаем? Минут 30, наверное. Ух ты, ёпта. Ничего не вижу, очки полностью запотели. Но ветер бесщадно едет дальше. Опять уборка. Ветер уже не тот. Да вы, батенька, худенький. Я в такую еще... О, да это царский погон. Ветер сломал мне и расчистил проход. Проход. Главное, чтобы не анальный проход. Опа. Ух ты. Красавелла. А я понизу. Оба. Хорошо у него.
хватит жизни. Ну что, ветер? Йоу-йоу-йоу! Запрещенный кататься в действии. Лучший оператор снял тебе кино, йоу! Ага. Все, конец связи, друзья.